Полет сквозь время. Истребитель F-5 Freedom Fighter. В этой серии мы узнаем о разработке самого выдающегося истребителя. Это был крошечный самолет, который с легкостью мог взять на прицел любой гигантский самолет того времени. Также поговорим о компании, которая создала это маленькое чудо, и увидим, как складывалось развитие других производителей самолетов. Полет сквозь время. Разработка истребителя Northrop F-5 началась в 1954 году, когда специалисты этой фирмы выехали в Азию и Европу для изучения потребностей стран НАТО и Организации договора Юго-Восточной Азии в новом вооружении. В результате визита было определено, что необходимо создание легкого сверхзвукового истребителя, который будет недорогим, легким в обслуживании, с возможностью использования его на коротких и плохо оборудованных аэродромах. По этим критериям дизайнеры Northrop создали на бумаге то, что вскоре стало истребителем F-5. Этот боевой малыш сошел с чертежного стола и стал одним из самых успешных экспортных продуктов в истории военной авиации США. Хотя он и не мог соперничать по скорости с более дорогостоящими современниками, но соответствовал всем необходимым параметрам. Интересно, что в США этот истребитель применялся не так широко, как за рубежом. Изначальная концепция F-5 была представлена военным ведомством. Военно-морские силы сразу отвергли F-5, да и военно-воздушные силы восприняли его без энтузиазма. Они не видели необходимости в легком истребителе, но зато им нужны были тренировочные самолеты. Компания Northrop пошла навстречу ВВС и доработала проект, представив его в 1955 году. Несмотря на то, что истребитель весил четверть веса от «Фантома», компания Northrop решила разработать N-156F как частный проект. Пока все вокруг становилось больше, быстрее и сложнее, создатели маленького F-5 стремились к простоте и легкости. При создании прочного корпуса машины были применены новейшие технологии, а в остальном он был очень простым. Двигатели снимались вместе с задней частью фюзеляжа. Каждый весил всего 218 килограммов и ремонтировался только с помощью человеческих рук и инструментов. Снятие и замена двигателей занимало всего 20 минут. Более 24% поверхности самолета состояли из легко снимаемых панелей, которые обеспечивали быстрый доступ ко всем основным деталям истребителя. Детали были собраны так, чтобы максимально ускорить их обслуживание и замену. Даже диагностическое испытательное оборудование было портативным. В боевой ситуации время простоя было бы самым коротким среди сверхзвуковых самолетов. Первые полеты F-5 были проведены в 1959 году, и только через 3 года после этого был получен первый заказ. В то время Штаты решили, что лучше продавать своим союзникам не устаревшие модели, а новые самолеты. Ими и стали истребители F-5. 9 августа 1962 модели N-156F было присвоено обозначение F-5A и официальное название Freedom Fighter. Компания Northrop получила лицензию от правительства США на поставку Freedom Fighter по программам военной помощи и экспортной продажи вооружения. Всего Northrop'ом был построен 1871 истребитель. Позднее в Канаде, Испании, Швейцарии, Корее и Тайване по лицензии было изготовлено еще 776 самолетов. F-5 по-прежнему остается важнейшей частью ВВС многих стран.
Для них этот истребитель стал первым самолетом такого высокого класса. Надежность самолета стала очень кстати для развивающихся стран. Этот F-5 демонстрирует возможность использования взлетной полосы плохого качества. Ни один другой истребитель того времени не рискнул бы приземлиться на такой узкой и не приспособленной для посадки полосе. Вооружение самолета включало две 20-миллиметровых носовых пушки. Техническое обслуживание орудий было не сложнее, чем для всего самолета. Оно было легким и требовало минимальной тренировки для экипажа, так же, как калибровка и градуировка прицела. В качестве дополнения этот маленький истребитель мог нести ракеты Sidewinder и несколько авиабомб свободного падения разных типов. Любопытен тот факт, что когда истребитель участвовал в военных играх и встречал другие тяжелые истребители, он выигрывал у последних в 80% случаев. Полет сквозь время. F-5 — это один из примеров качественного подхода компании Northrop к сборке военных самолетов. Northrop стала одной из корпораций, сформировавших раннюю коммерческую авиаиндустрию. Вторая мировая ускорила развитие самолетостроения и заставила компании сделать акцент на творческий подход. К концу войны большая часть авиапроизводителей овладевала новыми технологиями, и это закрепило их успех в будущем и место в военной авиаиндустрии. Только несколько производителей смогли выжить после Второй мировой войны, а за последние десятилетия количество военных подрядчиков сократилось с 50 до 10. Частично такое сокращение было связано с объединением главных игроков рынка вооружения. Northrop — пример такого объединения. Она поглотила компанию Grumman и приобрела еще одно знаменитое предприятие — Vought. Компании Grumman принадлежали многие новаторские идеи в военной авиации. При создании истребителя Hellcat философия компании заключалась в словах «сила», «простота» и «работоспособность». И действительно, Hellcat была очень надежной и довольно простой машиной, которая действительно работала необычайно хорошо. Hellcat стал тем самолетом, который выиграл Тихоокеанские сражения Второй мировой. Надежность машины была сверхъестественна. Даже подбитый Hellcat был в состоянии долететь до базы. Tomcat компании Grumman также стал легендой. Несмотря на начальные проблемы с двигателем, Tomcat стал революционным. Его особенности легли в основу разработки первых палубных истребителей. Vought привнес свой опыт и технические знания, полученные в разработке множества экспериментальных самолетов. Один из самых известных — палубный истребитель Corsair. Как и другие авиапроизводители, выжившие после Второй мировой, компания Northrop Grumman вошла в космические программы и тесно сотрудничала с НАСА в изучении космоса. Исследовательский центр НАСА в городе Эймс помогал многим компаниям проводить испытания и разрабатывать новые самолеты. Экспериментальный самолет X-29 был опытным образцом компании Grumman и является примером таких совместных экспериментов с НАСА.
К объединению компаний привело предшествующее сотрудничество. Тогда на X-29 компания Grumman использовала фюзеляж и переднюю опору шасси Нортропа F5. Многофазная программа проводилась с 1984 по 1992 годы и стала основой для проектирования и постройки будущего самолета. Крыло обратной стреловидности X-29 представляет собой новую разработку, однако оно имеет фатальную тенденцию к деформации под давлением воздуха. Для преодоления этого НАСА и Grumman разработали новую технологию крыла, названную аэроэластичной настройкой, а также новые композитные материалы. В результате появилось крыло, которое по-прежнему деформировалось под давлением. Но вместо негативного эффекта деформация нового крыла улучшала летные характеристики. И это только один пример того, как естественно было для появившихся после Второй мировой войны авиагигантов объединять свои технологии и ресурсы. Полет сквозь время. F-5A был проворным, надежным самолетом, но предназначался исключительно для операций класса «воздух-земля» и был плохо оснащен для применения в воздушном бою. Компания Northrop полагала, что основной дизайн будет отвечать требованиям воздушного боя при использовании более мощных двигателей, радиолокационного оборудования и новейшей авиаэлектроники. Northrop протестировал турбореактивный двигатель компании General Electric J-85, который имел 9-ю степень компрессора и титановые, а не стальные лопасти. Увеличенная тяга двигателя дала большую скорость подъема, увеличение ресурса, дальность и чувствительность к открытию дроссельной заслонки. 26 февраля 1970-го ВВС США запросили заявки на участие в конкурсе от 8 компаний. В конкурсе приняли участие 4 компании, в том числе Wout, McDonnell и Northrop с улучшенной версией F-5AB. 20 ноября 70-го было объявлено о победе заявки компании Northrop и заключен первый контракт на поставку 5 опытных и 325 серийных самолетов. 25 декабря 70-го F-5A-21 был официально классифицирован как F-5E. Позднее самолет станет известным как Tiger-2. Оригинальный F-5 был так хорош, что требовал минимального обслуживания. Крылья были цельными, что придавало самолету дополнительную жесткость. В крыльях было использовано немного стали и титана, но в основном это была клепанная алюминиевая конструкция. Боевая система была усовершенствована, и самолет получил новейшую прицельную радиолокационную систему и компьютерную систему слежения. Это давало пилоту дальность радиолокационного обнаружения и точность вычисления. Фюзеляж F-5A-521 был на 38 сантиметров длиннее и на 40 сантиметров шире, чем у F-5. Дополнительное место фюзеляжа позволяло брать больше топлива, что увеличило вместимость баков на 320 литров. Истребитель F-5A-21 отличался не столько скоростью, сколько маневренностью. В этой модели скорость подъема на уровне моря была увеличена на 23% и на 17% повышена скорость установившегося разворота, на 39% радиус разворота и на 7% мгновенная угловая скорость разворота. Максимальная скорость увеличилась на 0,2 числа Маха. Первый F-5E был представлен 23 июня 1972 года в Хоторне и отправлен на авиабазу Эдвардс для полетных испытаний. Самолет впервые поднялся в воздух 11 августа 1972 года. За штурвалом был Хэнк Шута. Все свои возможности F-5 показал во Вьетнаме. Великолепный успех маленького истребителя заставил обратить военных свое внимание на самолет, который они так недооценивали раньше.
В октябре 1965 года ВВС одолжили 12 готовых к бою F-5A и превратили их в 403-е тактическое крыло истребителей для эксплуатационных испытаний. Были проведены некоторые модификации: устройство дозаправки в воздухе, бронирование фюзеляжа и установка пилонов. После этого самолеты были направлены в бой. Войсковые испытания для F-5A получили кодовое название «Squash Tiger». С этой операции началось признание истребителя в родной стране. После успеха во Вьетнаме F-5 был введен в строй. В знак признания выдающихся заслуг в военных действиях ему присвоили имя «Тайгер-2». Такое же признание получил и F-5C. За более чем 4000 часов боя и 3500 боевых операций было потеряно всего 2 самолета. В сравнении с другими самолетами, система прицела и подачи бомб у F-5 была довольно проста. Бомбометание проводилось в пологом пикировании. Пилот при этом оценивал расстояние с использованием компьютерного прицела. Сбрасываемый топливный бак на 560 литров на центральном пилоне и такие же баки были установлены под крыльями. Грузоподъемность F-5 была не такой большой, как у таких истребителей, как F-4 Phantom и F-105 Tenderchief. Но истребитель Northrop был быстрым и мог с легкостью уклоняться от зенитного огня во время атаки. Подготовка к полету у F-5 была чрезвычайно короткой, всего 6,5 часов. Намного меньше, чем в среднем у самолетов Нортропа — 21 час на один полет. Уровень аварийного прекращения боя составлял всего 1,5%. Хотя истребитель был сверхзвуковым, американские военные предпочитали инвестировать средства в самолеты, которые с легкостью могли побить F-5 по скорости. Но в реальной ситуации, когда 2 самолета в небе идентифицируют друг друга как врага, скорость сбрасывается и начинается ближний бой. Каждый пилот пытается маневрировать, чтобы получить преимущество и нанести удар. В таком виде боя F-5 всегда был на высоте. Это доказала программа отработки тактики воздушного боя, которая проводилась в школе подготовки пилотов-истребителей и операциях «Красный флаг». В этих программах инструкторы использовали F-5. Лучшие пилоты летали на передовых истребителях, таких как Tomcat. Инструкторы играют роль агрессоров, а задача летчиков заключается в уничтожении противника. Интересно, что ни разу за проведение программы ни один истребитель США не мог опередить F-5. В дополнение, F-5 имел еще одно преимущество. Только F-14 Tomcat и F-15 Eagle могли сравниться с F-5. Однако F-14 и 15 стоили в 2 раза дороже, чем F-5. Если стоимость полного флота F-15 и F-14 сопоставить в боевом сценарии со стоимостью такого же количества F-5, то в таком сценарии без труда победит, конечно же, F-5. В 1975 году Школа вооружений истребителей ВМС США одолжила у ВВС 10 F-5И и 3 F-5F для использования в своей программе.
Полет сквозь время. F-5G стал последней модификацией серии самолетов F-5 и существенно превосходил Tiger-2. Впоследствии его назвали Tiger Shark. Для этой модификации главным стало сохранение веса самолета. Он стал всего на 17% больше, чем у F-5I. При этом сила тяги двигателя была увеличена на 60%. Максимальная скорость истребителя достигала пределов М2, а скорость подъема была феноменальной. Увеличение размера фюзеляжа не отразилось на отличной маневренности самолета. В этот раз самолет был полностью укомплектован и отвечал всем критическим замечаниям. Однако машина была вновь проигнорирована военными ведомствами США. Плохие новости ожидали и программу F-5G. В это время правительство США запретило продажи высоких технологий в военной отрасли для других стран. Это стало окончанием экспортных поставок F-5G. Компания Northrop истратила на проект более $1 миллиарда. Однако 17 ноября 1986 года она была вынуждена официально закрыть программу. Так закончилась история самого выдающегося американского истребителя. Крошечный самолет стал самым успешным экспортным истребителем своего времени, но никогда не воспринимался всерьез в своей стране. На этом подходит к концу еще одна серия «Полета сквозь время». Присоединяйтесь к нам в следующий раз, когда мы продолжим изучение увлекательной истории авиации. Фильм переведен и озвучен компанией «Игмар». Полет сквозь время. F-5 — это один из примеров качественного подхода компании Northrop к сборке военных самолетов. Northrop стала одной из корпораций, сформировавших раннюю коммерческую авиаиндустрию. Вторая мировая ускорила развитие самолетостроения и заставила компании сделать акцент на творческий подход. К концу войны большая часть авиапроизводителей овладевала новыми технологиями, и это закрепило их успех в будущем и место в военной авиаиндустрии. Только несколько производителей смогли выжить после Второй мировой войны, а за последние десятилетия количество военных подрядчиков сократилось с 50 до 10. Частично такое сокращение было связано с объединением главных игроков рынка вооружения. Northrop — пример такого объединения. Она поглотила компанию Grumman и приобрела еще одно знаменитое предприятие — Vought. Компании Grumman принадлежали многие новаторские идеи в военной авиации.
При создании истребителя Hellcat философия компании заключалась в словах «сила», «простота» и «работоспособность». И действительно, Hellcat была очень надежной и довольно простой машиной, которая действительно работала необычайно хорошо. Hellcat стал тем самолетом, который выиграл Тихоокеанские сражения Второй мировой. Надежность машины была сверхъестественна. Даже подбитый Hellcat был в состоянии долететь до базы. Tomcat компании Grumman также стал легендой. Несмотря на начальные проблемы с двигателем, Tomcat стал революционным. Его особенности легли в основу разработки первых палубных истребителей. Воут привнес свой опыт и технические знания, полученные в разработке множества экспериментальных самолетов. Один из самых известных — палубный истребитель «Корсар». Как и другие авиапроизводители, выжившие после Второй мировой, компания Northrop Grumman вошла в космические программы и тесно сотрудничала с НАСА в изучении космоса. Исследовательский центр НАСА в городе Эймс помогал многим компаниям проводить испытания и разрабатывать новые самолеты. Экспериментальный самолет X-29 был опытным образцом компании Grumman и является примером таких совместных экспериментов с НАСА. К объединению компаний привело предшествующее сотрудничество. Тогда на X-29 компания Grumman использовала фюзеляж и переднюю опору шасси Нортропа F-5. Многофазная программа проводилась с 1984 по 1992 годы и стала основой для проектирования и постройки будущего самолета. Крыло обратной стреловидности X-29 представляет собой новую разработку, однако оно имеет фатальную тенденцию к деформации под давлением воздуха. Для преодоления этого НАСА и Grumman разработали новую технологию крыла, названную аэроэластичной настройкой, а также новые композитные материалы. В результате появилось крыло, которое по-прежнему деформировалось под давлением. Но вместо негативного эффекта деформация нового крыла улучшала летные характеристики. И это только один пример того, как естественно было для появившихся после Второй мировой войны авиагигантов объединять свои технологии и ресурсы. Полет сквозь время. Интересно, что в США этот истребитель применялся не так широко, как за рубежом. Изначальная концепция F-5 была представлена военным ведомством. Военно-морские силы сразу отвергли F-5, да и военно-воздушные силы восприняли его без энтузиазма. Они не видели необходимости в легком истребителе, но зато им нужны были тренировочные самолеты. Компания Northrop пошла навстречу ВВС и доработала проект, представив его в 1955 году. Несмотря на то, что истребитель весил четверть веса от «Фантома», компания Northrop решила разработать N-156F как частный проект. Пока все вокруг становилось больше, быстрее и сложнее, создатели маленького F-5 стремились к простоте и легкости. При создании прочного корпуса машины были применены новейшие технологии, а в остальном он был очень простым. Двигатели снимались вместе с задней частью фюзеляжа. Каждый весил всего 218 килограммов и ремонтировался только с помощью человеческих рук и инструментов. Снятие и замена двигателей занимало всего 20 минут. Более 24% поверхности самолета состояли из легко снимаемых панелей, которые обеспечивали быстрый доступ ко всем основным деталям истребителя. Детали были собраны так, чтобы максимально ускорить их обслуживание и замену.
Даже диагностическое испытательное оборудование было портативным. В боевой ситуации время простоя было бы самым коротким среди сверхзвуковых самолетов. Первые полеты F-5 были проведены в 1959 году, и только через 3 года после этого был получен первый заказ. В то время Штаты решили, что лучше продавать своим союзникам не устаревшие модели, а новые самолеты. Ими и стали истребители F-5. Полет сквозь время. Истребитель F-5 Freedom Fighter. В этой серии мы узнаем о разработке самого выдающегося истребителя. Это был крошечный самолет, который с легкостью мог взять на прицел любой гигантский самолет того времени. Также поговорим о компании, которая создала это маленькое чудо, и увидим, как складывалось развитие других производителей самолетов. Полет сквозь время. Разработка истребителя Northrop F-5 началась в 1954 году, когда специалисты этой фирмы выехали в Азию и Европу для изучения потребностей стран НАТО и Организации договора Юго-Восточной Азии в новом вооружении. В результате визита было определено, что необходимо создание легкого сверхзвукового истребителя, который будет недорогим, легким в обслуживании, с возможностью использования его на коротких и плохо оборудованных аэродромах. По этим критериям дизайнеры Northrop создали на бумаге то, что вскоре стало истребителем F-5. Этот боевой малыш сошел с чертежного стола и стал одним из самых успешных экспортных продуктов в истории военной авиации США. Хотя он и не мог соперничать по скорости с более дорогостоящими современниками, но соответствовал всем необходимым параметрам. 9 августа 1962 модели N-156F было присвоено обозначение F-5A и официальное название Freedom Fighter. Компания Northrop получила лицензию от правительства США на поставку Freedom Fighter по программам военной помощи и экспортной продажи вооружения. Всего Northrop'ом был построен 1871 истребитель. Позднее в Канаде, Испании, Швейцарии, Корее и Тайване по лицензии было изготовлено еще 776 самолетов. F-5 по-прежнему остается важнейшей частью ВВС многих стран. Для них этот истребитель стал первым самолетом такого высокого класса. Надежность самолета стала очень кстати для развивающихся стран. Этот F-5 демонстрирует возможность использования взлетной полосы плохого качества. Ни один другой истребитель того времени не рискнул бы приземлиться на такой узкой и не приспособленной для посадки полосе. Вооружение самолета включало 2 20-миллиметровых носовых пушки. Техническое обслуживание орудий было не сложнее, чем для всего самолета. Оно было легким и требовало минимальной тренировки для экипажа, так же, как калибровка и градуировка прицела. В качестве дополнения этот маленький истребитель мог нести ракеты Sidewinder и несколько авиабомб свободного падения разных типов.
Любопытен тот факт, что когда истребитель участвовал в военных играх и встречал другие тяжелые истребители, он выигрывал у последних в 80% случаев.